Всем привет, народ! Есть такая классная тема, как плавающий костер. Давненько я его не делал, сегодня много болтать не буду. Сейчас пойду сразу за дровами, принесу и покажу вам, как это делается. А делается это очень просто. В общем, погнали! Итак, народ, в общем, я собрал и напилил дрова, вот они лежат. Теперь, собственно, расскажу, как делается плавающий костер. Начнем с того, что все дрова должны быть примерно одинаковой длины, потому что из них нам нужно будет сформировать такой квадратный небольшой плот. Основная фишка в чем? Делается два ряда бревен. Один вот так, второй вот так, перпендикулярно. То есть, естественно, получается либо квадрат, либо такой прямоугольник, и вот все бревна одного ряда должны быть плюс-минус одной длины. Нижний ряд под действием силы Архимеда хочет всплыть, а верхний, наоборот, их прижимает и хочет утонуть. Таким образом, они друг за друга цепляются, и это все держится. Конечно, эти два ряда бревен не будут так жестко сцеплены, как если бы мы их связали веревкой, или там, не знаю, гвоздями забили, клеем смазали. В общем, но для костра вполне достаточно. И наоборот, нам это даже на руку, потому что плот потом должен развалиться. Он не должен плавать по воде и всем мешать. Затем на этом маленьком плоту мы, собственно, делаем костер наш обычный, то есть или шалашик, или колодец, или какой-нибудь еще. И последнее, это, конечно же, безопасность. Очень важно, чтобы костер не заплыл куда-нибудь в стоячие сухие камыши, не поджег их и не устроил пожар. Поэтому, если это мы делаем летом, то нужно просто быть готовым всегда за ним поплыть. Либо же за среднее бревно нужно прицепить какую-то веревочку и в случае чего очень плавно костер подтягивать на себя, либо же наоборот резко дернуть, чтобы костер развалился и потух. В общем, я опять, как всегда, заболтался, надо действовать. Я потянул за веревочку костер к себе, и сейчас я благополучно затушу, даже дрова не буду оставлять плавать в пруду, а выброшу их в лес. Так будет гораздо надежнее, и всем будет удобно, никто ругаться не будет, что ему потом в ноги впиваются коряги, правильно? В общем, вот такая вот прикольная штука, плавающий костер. Если вы с большой компанией решили покупаться, то можно разжечь такой костер и периодически возле него греться, тусить, вот, и весело проводить время. Всем удачи, всем пока.